10 градусов. На солнце 10 градусов сейчас. Тепло. Время 11:30. Что-то быстро я прошагал. Будем считать, что это обед. Вчерашняя каша. Даже не погрел ничего, а очень вкусно идет. Вот такой майонез с хлебом. Собакам дал поесть, сейчас они уже отдыхают. Сейчас возьму север, оружие север. И схожу выше по течению. Может, что-нибудь увидим, подстрелим. Надо позвонить сегодня домой обязательно, узнать насчет погоды. Потому что если такой ветер завтра будет, у меня планы завтра вдоль вырубок там сходить. Лесопунтовские дороги, старые дороги. И ветер нам не нужен. Так бродишь, ничего не добываешь. Блин, настроение падает. Ужас. Все так хочется бросить, перестать этим заниматься. Бывает такое ощущение, чувство. Но и сдаваться не хочется. Не может быть, что что-нибудь да должны все равно подстрелить. Помнится, был год, я не знаю, сколько лет уже прошло. Я домой возвратился после сезона охоты. Это не один день, а, наверное, дней 10 тоже здесь был. И домой я привез только 2 рябчика. Такие бедная осень была. Дичи вообще не было. В прошлом году нормально настрелял я. Добыли и глухарей, и рябчиков. Конечно, все до 100% я не показываю. Не показывал и не буду показывать, сколько количества я добываю. Но сейчас в данный момент пока показывать нечего. Ходили вот вдоль реки в основном сейчас. Но наша работа была там, вдоль реки. Вчера вот на бору были, на вырубках. Ничего не было тоже такого для стрельбы. Не знаю, что будет дальше, ребят. Когда уже ты... Ну вот сейчас я в этом году тоже ехал. И сравнивал вот. Ну вот, были походу у меня от села 30 километров в одну сторону. Так, где-то
20 километров в другую сторону ходил. 2 похода было. И видел я и глухарей, и кополуху, но и тоже и после этих встреч, вот когда в город ездил, кополух тоже, глухарей видел. Вывод такой для меня был, что дичь и в моей территории, где я охочусь, тоже есть. Рябчиков возле села очень много, между прочим. Есть много. А здесь их нету. Или странно себя ведут, как-то неактивно. Они высоко на березах почки едят, кушают, кормятся. И их не замечаешь. Они тихие. Вот ведут себя тихо. Бывает, то уже наткнешься, там взлетит, то увидишь. А бывает, там осенью приедешь, там, когда вот первый раз на свою тропу ты выходишь, идешь, там взлет, там свист. Кругом свист, там сразу понятно, что будешь добывать ты птицу. А сейчас я вот сколько я брожу, рябчики, в данном месте их нету. И сейчас вот возле реки я 2 дня бродил. Да, именно 2 дня. Я думал, рябины много. А тут, оказывается, рябин тоже нету. Все поголовно, медведи уже объели, все эти кусты рябины свалены, ягод нету. И видно, что зверя тоже вот. Но это хорошо, что здесь нету медведей. Будем надеяться, что нету. Лично мне не хочется с ним встречаться, и пусть они идут своей дорогой. А также я думаю, вот сейчас вот думаю, чем они сейчас кормятся. Вот сейчас я иду, рябин вообще нет. Ягод, как я показывал, голым голов. Одна голь, вообще ничего нету. А им ведь надо питаться, и, между прочим, очень много им надо ягод. А кормиться нечем. Как быть им? Куда им деться? Странно. Вот не знаю, как в Сибири дело пойдет. Вот показываю я, ребят, настоящее, что вот вижу, стараюсь заснять, показать. Вот сегодня рябчика увидел, заснял. Больше ничего не получается снимать. Также вот канал, подписчик, многие подписаны на канал Саши Счастливого. Он с палатки долбит. Глухарей куча у него. И начнут меня сравнивать вот с Сашей Счастливым. Какой он охотник и какой я охотник. И делают вывод, что я вообще охочусь, ничего не добываю. А я реальность показываю, ребята, чем богат моя тайга, мой лес, не наш лес, скажем так. Хорошо, что у Сашки там все еще есть. Природа еще не такая заражена, видимо. Глухаря очень много, соболя. Любой профессионал, я не откажусь, пусть приедет любой суперпрофессионал и что-нибудь добудет здесь. У нас есть еще время, может мы еще будем добывать. Это начало охоты. На данный момент, вот за эти 3 дня, что я прошел, это минимум птицы мало.
Так что будем дальше снимать. Наберитесь терпения, смотрите все, что снято мной. Показывает то, что есть и как есть. Так что не от меня зависит, что мало показываю там дичь или стрельбы. Стрельбы не получается. Вот. Хожу, магазины полные у меня, ни одного выстрела не делаю. Вот так. Ну, немножко поболтал. Отдохнул, сейчас чай попью тоже. Где-то до 12 я еще буду отдыхать. И дальше пойдем. Места очень много, тут можно еще бродить. Но, как подумаю, туда идешь, там вообще болотень такая, сыро, трудная дорога. Ну, посмотрим. Будем еще ходить. Где-то все равно есть птица. А бобры хитрые, оказывается. Их не замечаешь. Они где-то вот водятся, но хитро себя ведут. Вот так. Многое в моей жизни было. Но две белки одновременно я еще ни разу не видел, ребят. Вон. Видите? Вот. Одна, вторая белка. Даже как-то интересно для меня, действительно. Все время одну белку встречал на дереве, чтобы. А тут сразу два. Ох, как шустро побежали. Вон. Цокают. Вон ушко уже начинают. Ну, он лапки красные еще. Но созревают. К 14-му уже будут готовы. После покров день, там уже можно добывать их. Он куда-то пересел, вон, перепрыгнул, то есть. Вон. Вот так вот. Сейчас уже иду один. Собака оставил, в принципе. Свищу рябчиков, на тишина. Шумно в лесу вообще. Короче, ребята, готовлю собакам кашу. Ухо будет, скажем.
перловка там и вчерашний налим туда еще закинул. Кроме этого я еще закинул вот отсюда потроха у этих щук. Смотрите, какие щуки у нас хорошие. 4 штуки таких поймал. Внутренности тоже вот в кашу закинул. Ну и вкус рыбы будет. Вкус рыбы будет. Затопил печку, но не загорелась, видимо. Вот такие дела. Короче, я ходил. Тайга мне нифига не дает пока. Не знаю, пока это сколько будет тянуться. Вот я прошел там круг такой, ну, километр в одну сторону, километр в другую сторону, такой кружок сделал. И знаете, ни одного взлета не видел, только вот 2 белок видел и все. Ну вот пришел в избушку после этой охоты, сходил на рыбалку, поймал 4 щучки. Ну нормальные, 40 сантиметров это уже, считай, нормальные. Для нас это уже щука, а для некоторых там выпендривается, шнурками называют. Это уже, ребята, не назовешь шнурками. Вот такой. Видели? Крупные. И, короче, съездил на моторке. Сейчас налегке, как бы без собак, без ничего. Один еду, пустая лодка. Смотрю, мотор едет, блин, на волны смотрю, так и ну, вроде нормально едет. Думаю, что все нормализовалось. Скидываю газ, ставлю на нейтральный, газую. О, то же самое, как будто богатая смесь. Ну, причалил, остановился я и давай по-новому разбирал карбюратор. Ничего там я не нашел снова. И тоненькую проволоку я с собой взял, думаю, где-то может не только продувать, а может еще проткнуть там какой-то зазор, может, или еще где-то засорилось. Да нифига не случилось, с карбюратором все нормально. В полевых условиях я не смог, в общем, отремонтировать, и придется отвезти там в сервис Аквахобби и посмотрят, в общем, что случилось с мотором. Я обязательно в другом фильме уже расскажу, какая причина там была. Мне самому интересно, почему так. На малых оборотах, как часы, как швейцарские часы работают, понимаете, моторка. А вот газ чуть среднего прибавляешь, и все, бу-бу-бу-бу-бу-бу, начинает там как будто вот кружками бензин им заливают. Но я разбирал, все собрал, завел. Бензин у меня тоже начал, там, короче, один шланг сделан, как бы, если лишний бензин сливается в воду. И смотрю, блин, бензин идет. Что случилось, фиг знает. Я обратно открутил отстойник, открутил, что было, бензин вылил, по-новому закрутил. Нормально. Нигде не стал выкидывать бензин. Что случилось? Не могу понять и все. Айда у меня нервничал, когда я на рыбалке был, все время там пищал, а тулан, пофиг. Первый день лаял, а сейчас хоть бы хны. Из будки не вылазит, он набегается и лежит спокойно себе. Вот так, в своей избушке, новострое. Ну, вот такие делишки, ребят. Рыба так не особо тоже клюет, но 4 щучки. Ну, потихоньку набирается. Думаю, пустым не поедем. А вот
охота. Я не знаю, пускай хотя бы чуть-чуть ветер стихнет, и завтра снова новыми силами, уже в другую сторону. Не по одной и той же местности, а именно в другую сторону сейчас пойдем. Будем снимать там, что как будет. Вот. Сейчас я разбираюсь с этой рыбой, растапливаю печку. Мне не загорелось 100 пудов. Ну, маленько берестой там затапливал. Короче, готовлю ужин варить и буду отдыхать. Больше уже я сегодня из избы никуда не поеду. Обегались за целый день. Ну так, спокойный день сегодня был. В своем темпе погуляли. Не скажу, что я сильно устал. Нет, сегодня нормально. Просто вот как-то повторяюсь, ну, когда никого не видишь, тоже настроение падает, честно слово. Сейчас завтра пойдем посмотрим, потом еще поглядим там. Если ничего не будет, я буду уже думать, что тут делать больше нечего. Не зря люди уезжают. Вот сегодня лодка спустилась. Там или еще одна лодка осталась, охотники, или я не услышал, может уже тоже ушли. Если ушли, значит на этой реке я остался один. Все, больше никого тут нету. Так что день второй побродим, и если ничего не увижу, не сможем пострелить, будем возвращаться вообще. Что тут делать больше? Явно, стопроцентно видно, что дичи нету в этой стороне. Ягод вообще капельки нету, и из-за этого на дичи нету. А вот возле села, вот летние походы за грибами был, я всегда показывал там, вот черника, там черника, и брусника там несколько штук. А здесь вообще ягод нету. Вот поэтому возле села и рябчики водятся. Вот есть. И в сторону города, когда едешь, в сторону Богородска, там были всегда перелет, там видел. Через дорогу перелетают. Вот так. Ну, сейчас поболтал, ребят. Последние новости все я рассказал. А сегодня уже, наверное, снимать тоже не буду. Что больше рассказывать? Рассказывать-то и нечего. Хвастаться нечем. Все, наверное. Встретимся завтра. А я еще буду заниматься своими делами. Обычный быт возле избы, еще может дровышки заготовить. Пару полен принесу. Расколоть, печку затопить, рыбу, как сказать, почистить, посолить. Все это дело. И все, пока, ребят. Встретимся завтра.